Так, всем привет. Ну что, у нас сегодня ремонт опять ремонт. Будем пытаться устранять, второй раз уже будем пытаться устранять скрип в двигателе. Слышно? Сейчас его меньше слышно. Когда машина была холодная, его вообще не было. Сейчас потому что сработала разгрузка. Слушайте, воздух сбросился. Сейчас он воздух сбросит, компрессор опять начнет качать. То есть в систему будет нагонять воздух. Сейчас он напрямую сбрасывает. Он в холостую, так скажем, работает. Сейчас разгрузка закроется, компрессор начнет воздух качать. И при этом скрип увеличивается. Соответственно, компрессор я менял. В компрессоре все хорошо, компрессор новый. Остается привод вентилятора, потому что они там вместе завязаны. Что у нас? Компрессор, распредвал крутит. Нет, не распредвал. Компрессор приводится в действие, да, от распредвала. И от распредвала же приводится привод вентилятора, да? Вроде так, насколько я помню. Но это не точно. Короче, будем смотреть, сейчас соображать. Что я менял? Компрессор менял, генератор помененный, ролик натяжителя помененный. Остался компрессор кондиционера, либо привод вентилятора. Ну, я думаю, это привод вентилятора, потому что он уже точно так же проехал 2 миллиона 200 тысяч. Я с ним ни разу ничего не делал. Привод вентилятора стоит в данный момент 25 тысяч. Короче, вот сейчас, слышите, разгрузка закрылась, и скрип будет увеличиваться. Вот, сейчас слышно, как он начинает скрипеть сильнее. И сейчас опять разгрузка сработает, скрип уйдет. Я думаю, все-таки это привод вентилятора. Что, у меня время уже 12 часов, блин, я только кабину поднял. Да капец, кто там ходил к Сане, он к белому ману, ему помогал. Он же хотел просто поменять колодки тормозные. В итоге я вчера прошелся вокруг машины, на прицепе 2 тормозных диска лопнули, соответственно, на одном колодке сожрало. А он там мне говорил, что они заскрипели. Я говорю, ты что, как ездишь, куда смотришь? Ну, я не видел. Сейчас вот ходили, откручивали ему одну гайку, открутили ступенечную, чтобы ступицу снять, диск поменять. Вторую так и не смогли открутить, сейчас он ее отсверливает там. Потом там он у меня на эстакаде, товарищ приехал на легковой, там, короче, ему ходил, там помогал. И себе так ни хера и не сделал. Так, кабину поднял, запустил, опять скрип пропал. Я вообще не знаю, что это такое. Я еще, конечно, предполагаю, что это может сама эта термомуфта скрипеть, но и термомуфта тоже новая. Я когда мотор собирал, капиталку делал, я ее новую покупал. Это меньше года прошло. И, блин, я вообще не знаю, куда уже лезть и что с этим делать. Ну, сейчас погреется, он уже остыл у меня, пока я тут ходил, всем помогал. Сейчас, может быть, погреется и опять начнет работать. Ой, работать, скрипеть. Сейчас подождем. Так, короче, с поднятой кабиной он так у меня и не заскрипел. Ничего тут. Но сейчас тут смотрел, выглядывал, и что я увидел? Вот этот привод вентилятора. И он весь в масле, короче. Скорее всего, все-таки дело в нем, что он уже, подшипник там болтается, сальник масла не держит, вот там вот. И, короче, снимаем пропеллер, снимаем привод, вытаскиваем, щупаем его, смотрим уже визуально. И я посмотрел, там помпа тоже, как бы, видимо, с привода стекает, и на помпу. Помпа тоже вся в масле. Другого, блин, я не вижу тут ничего. В общем, приступаем.
Так, ну вот пропеллер достал. Что тут снял трубу от турбины. Тут еще эту переходную, короче, вон тут запчастей. Пропеллер открутил. Что мы тут видим? Вот тут, блин, вам не видно, да, нифига? Как вам показать-то? Не то показываю. Короче, привод весь в масле. Привод вентилятора. И помпа. Вот она, помпа. Она тоже вся в масле. Соответственно, откуда сверху помпы может взяться масло? Только с привода. Даже если бы это бежал сальник передний коренной, на помпу он бы никак не попадал. Соответственно, снимаем. Вон, говорю, масло бы никак на помпу не попадало сверху. Соответственно, сейчас ремень скидываем. И дальше тут уже будем разбираться по ходу действия. Так, немножечко подснять нашего белого. Что мы тут и как делаем. Ну, с этой стороны гайка открутилась, все нормально. Так, это правая сторона, тут правая резьба. Все, мы ее открутили. Ну, гайковертом, пистолетом большим. А нет, мы ее даже мясорубкой открутили. Гайковертом мы не смогли взять мясорубкой. И потом гайковерт. Вот этим. Ключик у нас такой уже весь подзамученный. Короче, вот вторая гайка, которая у нас не пошла. Это левая сторона, тут левая резьба. Так вот ее просверливаем. И потом тут разрубаем. И все, тогда она откручивается. Но с той стороны я уже менял. Что-то диск менял или что-то делали. Поэтому там гайка уже новая стоит. И прикручена она не так давно. И поэтому она открутилась здесь. Я не снимал ни разу еще это колесо. Этот диск тормозной. Ну, поэтому так приходится делать. Так что имейте в виду, когда будете менять диск тормозной, если вдруг, то надо всегда иметь в виду, что гайка может не открутиться. Ладно, я пошел дальше своим заниматься. Сейчас дойду, покажу, что я там натворил уже. Так, что тут да как? У меня вот привод. Что я тут натяжитель снял? Вон он. Натяжитель полностью весь снял. Ну, чтобы он не мешался. Теперь надо привод открутить. Он прикручен вот тут вот на 3 болтиках. Раз, два, три. По-моему, на 3, да. Но чтобы до них добраться, надо открутить шкив вот этот с демпфером. Кстати, у них, я знаю, есть проблемы с этими демпферами. Когда вон тут резинка у него по окружности, она когда изнашивается, рвется уже все, то он начинает выезжать, когда оборотов много у двигателя, там, ну, больше 1500, он начинает вперед выезжать и вентилятором достает до радиатора. Ну, я как-то менял уже у себя этот сам шкив, я менял демпфер. И вот этот болт большой посередине, у него левая резьба. Ну так, на всякий случай я вам говорю, мало ли кто будет менять. Сейчас, короче, шкив этот откручиваю и дальше продолжаем снимать привод. Так-то вроде как шипы, ну, вправо-влево у него есть, да, люфт, так скажем, зазор между шестернями. Ну, блин, вверх-вниз, я не знаю, я пока не могу прощупать. Сейчас, может быть, сниму, так пойму. Генератор, все нормально. Ну, что тут новые подшипники стоят. Кондиционер. Ну, кондиционер шумновато, конечно, работает, но не знаю. Мне кажется, это не от него. Потому что тут, ну, вот видите сами, все в масле. С этого как раз привода. Ладно, давайте будем дальше разбирать. Так, ну вот шкив выколупал. Болтик открутил. Он тут
на конусе сидит. Тут конус. Ну, довольно-таки плотно. Еле его отколупал. Болт откручивал. Что тут? Ну, передачу включил. Ладно, у меня механика. И вот такой большой-большой трубой открутил. Так, и смотрим. Вот он у нас привод. Но привод продается в сборе вместе со шкивом с этим. Ну и я чувствую, как он болтается. Вверх-вниз. Не так, чтобы сильно, но есть. И думаю, все-таки, да, это он у меня скрипел. Сейчас откручиваем болтики и вытаскиваем. Потом, кстати, новый надо будет еще и регулировать, настраивать. Ну, потом вам в книжке покажу. Короче, его, он тут тоже на эксцентрике сидит. Его поворачиваем до упора. И потом на 10 миллиметров, по-моему, назад его возвращаем. И там он смещается вправо-влево за счет эксцентрика. И у нас зазор. У шестеренки появляется зазор. В общем, как-то так. Давайте дальше разбирать будем. Короче, уже тут час мучаюсь и не могу его выколупать оттуда. Я посмотрел старый, нашел тут у себя с белого мана. Я на белом менял, но менял, когда мотор ремонтировал. И там, блин, он сантиметров 7, наверное, внутри сидит, в этой передней плите. Блин, я вообще не представляю, как его выколупать оттуда. Ладно, сейчас буду что-то еще другое думать. Надо съемник придумывать. А какой, пока я не могу придумать. Ну, в общем-то, у меня получилось это. Выколупал я его оттуда. Да, он болтается, подшипники тут у него. Особенно вот этот задний. Ну и шумит. Давайте. Слышно? Короче, остается надеяться, что это дело было в нем. Ну, соответственно, у него, он, видите, весь в масле. То есть у него вот этот сальник тек. По какой причине? Так-то мягкий сальник, нормальный. Но, скорее всего, из-за того, что вал болтается, и сальник не может масло удержать. Я так думаю. Вот видите, он эксцентрик у него здесь, у него вал по отношению к корпусу смещен. И вот так зазор регулируется между шестерней. Ой, вот такая вот фигня. Ну и вот эта вот прижимная шайба, которая на 3 болтика прикручена, она отдельно крутится от этого корпуса. То есть она на корпусе должна вращаться. Но тут уже все давно прикисло, приржавело. Вот она, видите? Разрез. Это отдельная деталь, так скажем. Эта шайба за корпус держится. Этот вращаем. И у нас шестерня вправо-влево двигается. Настраивается зазор. Короче, такой привод. Сампа стоит 25 тысяч, а оригинал 148, 149, что-то такое, или 146 ли. Короче, 150. Ну и как вы думаете, что мы будем заказывать? Мы будем заказывать, конечно, сампа. Подшипники тоже не оригинальные. 2 подшипника сверху, снизу. Стоят что-то там по 12, 11-12 тысяч. Ну и чтобы его разобрать, надо вот эту шестерню спрессовать с него, выпрессовать. И потом засадить обратно.
Конечно, можно сделать, да, ее нагреть, она сядет, но я что-то не знаю. Не знаю, что делать. Потому что подшипники эти тоже ждать там что-то надо. Блин, месяц. Ё-моё. Вот так вообще сильно шумит. Короче, такая вот фигня. Снял я это с помощью газового ключа. Ключом крутил за корпус. И второй человек мне помогал монтажкой. Его отодвигал. Я он наш ключ сломал. Он вообще сначала у меня не хотел крутиться. Еле-еле расшевелил. Ну и тут вот оно все. Все вот. Вон там шестерня торчит. Это приводит его в действие. Эх, так, ладно, что. Сегодня, наверное, все. Больше я не знаю, что тут делать. Заказываем привод новый. Ну и остается надеяться, что это дело именно в нем было, а не в компрессоре кондиционера. Потому что он как бы тоже шумновато работает. Но скрип же пропадал, когда именно компрессор переставал работать. То есть тут нагрузка на шестерню уже меняется. Компрессор начинает в холостую крутиться, нагрузка меняется. И, соответственно, я думаю, дело в этом. Тут вот резиночка у него, и вот он на этой резиночке и держался. Но этот привод оригинальный, я его ни разу не менял. На машине 2 миллиона 200 тысяч пробега. Я думаю, пора уже, да, поменять на китайский. Ладно, все на сегодня. Заказываем запчасти. Как-то так вот. Так, сначала у нас следующий денек. Блин, сейчас он открутит. Покажу. Так, следующий денек рассказал, да? Короче, Сана снял ступицу. Снял суппорт. Короче, колодки одной не хватает. Скрипела, говорит, сначала, потом перестала. Это вот одна. Это прижимная пятка, нажимная или как ее обозвать. А колодки еще одной не хватает. Ну, потерялась. Суппорт заклинивший направляшки. Сам механизм работает, все хорошо. То есть направляшки меняем. И ступица с тормозным диском. Тормозной диск прикручен вот на такие болты. Я вообще охренел, когда увидел. Должны быть вот такие вот. Сейчас я сходил, нашел старый болт. Должен быть вот с такой головкой болт. Ну вот они, наверное, тут 3 штуки были с такими. Но сгнили. Этот прицеп я покупал в 2017 году. Он 2008 года выпуска. В 2017 я его покупал без пробега по России. С Европы там. Чё кого. Вот, смотрите. Значок еще польский. Короче, это вот поляки так ремонтируют. Он, когда его покупал, он был весь типа подготовленный, перебранный. Суппорта, тормоза, тут амортизаторы. Подушки только были некоторые не мененные. А так типа подготовленный, перебранный. Ну и вот так вот так вот в Польше ремонтируют. Я хрен знаю, как такие болты вообще сюда прикрутили, как сюда головка влазит между вот этими делами. И как это сейчас все будем разбирать, я не знаю. С той стороны, сейчас Оксана тоже снимаю ступицу, там тоже диск лопнул. Так, этот диск вот так вот лопнул. Ну и вот тут как раз не было колодки. Снутри была, снаружи не было. Тут диск лопнул сильнее.
Но там я уже менял диск. С той стороны менял, это я точно знаю. Там и гайка была новая. Открутилась она нормально. Но тут вот так вот. О, я не знаю, что сейчас, как мы будем его разбирать. Ну, тут как бы либо диск сам раскалывать, либо я еще делал болгаркой вот так вот под углом болгаркой зарезался, болты срезал, короче. Ну, большая болгарка, большой диск, и раз срезаешь, и все в порядке. Ну, подшипник нормальный, все крутится, не шумит. Тут только внутри ржавчина. Вот так-то все хорошо. Ладно, как-то так, что. Я что приехал? Мне надо кран уровня пола на кабине перебрать, который шипит у меня. Ну и жду запчасти. Завтра поеду в Екатеринбург за запчастями. Кстати, этот привод самповский 4 дня назад я узнавал, или 5 ли, он стоил 25 тысяч. Вчера я узнал, он уже 20 400 стоит. Такая вот фигня. Так, ну вот, собственно говоря, вообще зачем я-то сюда приехал. Вот этот кран уровня пола, это у меня уже самодельный, я сам тут их делал, приделывал. У меня стоят вообще на кабине 4 крана уровня пола. Сзади 2, спереди 2. Но по заводу сзади стоял один. Внутри в подушке. У меня были они все краны внутри в подушках. Стоял с левой стороны, ну с той стороны. Внутри в подушке был встроенный кран уровня пола. И в передних, тоже в правой и в левой, были краны. Я переделывал, все вот отдельно выводил краны. Делал. По идее можно от левого зацепиться сюда, и все будет работать. Но раз я уже так сделал, буду сейчас пробовать перебирать вот этот кран. Потому что он шипит. Ладно, снимаем, разбираем. У меня еще есть там парочку кранов старых тоже, которые я не разбирал, но лучше, конечно, разобрать и починить. Но сейчас покупать, я хер знаю, сколько он стоит. Раньше он стоил, блин, 3000. Сейчас даже не знаю. Ладно, снимаем. Ну вот, снял кран. Ну, что тут кран, как бы. Все одинаковые. Вот тут его диапазон работы вот такой вот. Ну и тут еще предохранительный механизм с пружинкой. Как вам показать-то? Короче, так пружинка подгибается, если диапазон уже уходит за рабочий. Один вход, один выход у него. Кстати, во всех кранах пневматических, ну, все эти входы-выходы подписаны циферками 1, 2, 3, 4 и так далее. То есть 1 это всегда вход в кран, а остальные там 2, 3, 4 это уже выходы. Вот так, на всякий случай информация для размышления. В общем, вскрываем кран, 3 болтика и смотрим, что там внутри. Ну, как бы я знаю, что внутри. Смотрим, что там неисправно. Пойду в тиски в гараж. Так, разобрал, короче, 3 крана уже. Один свой, который стоял на машине, 2 у меня валялось. Ну и у всех одна проблема вот в этой резинке, которая засохла, сломалась, порвалась. Короче, будем переделывать на один кран и все.